І те, що те, Яким чином формувався цей тариф. Перш за все, нам потрібно, щоб вони звернулися до НКРМ і вимоги відмінити тариф. Але не на 100% відразу. Такого ніде в світі немає. поступово, один раз на квартал по трошечке будем поднимать тариф. рада має У меня пенсия 1180 гривен. Но как теперь прожить вот на эти деньги, скажите, пожалуйста. Повышение на цен, цен на воду – это грабеж. Самый настоящий. И этого не должно быть. Я как участник войны, мне не хватает той пенсии. Теперь вообще поднимут цены. Вот это вот 12 гривен за воду, да 12 гривен за газ и за свет. Так тогда выжить нечем. А мне 82 года. Надо каждый месяц купить и лекарства, и все такое, потому что без лекарства я не могу.